Я тебя... Пригодится. Эй, Маркус, будешь готов? Рейндж в гараже. Понял. Диспетчер слушает. Хакер любит челлендж. Так, ладно. Заводим. Вот так! Черт! Джош! Ну все, погнали. Знаешь, мне надо... Давай, Маркус, прыгай, малыш, водичка теплая. Ты готов? Я даже завидую. О, да! Ну, все готово. На старт. Внимание. Марш! Знаешь, что нам нужно? Атмосфера.
детки. Я вам не швейная машинка. Внимание! Преследуем машину! Соответствует описанию кибертачки. Повторяю, соответствует описанию кибертачки. Давай порадуем копов. Вот черт. Эй, ты что, даже не видно? Да, внимание, кибертачка. Поблизости обнаружен опасный преступник. Ну, Джордж, там нет водителя. О, Джордж, тебе пора к окулисту. Уже мне в жопу. В тачке нет водителя. Боже, меня потаранили! Через вашу. Думаешь? Как два пальца. Не забудь про ускорение. Ходит как безумный. Надо его задержать. Какого? Всем ответ! Маркус, Мы в новостях. Уже? Я не зазнаюсь. В прямом эфире нам сообщают о машине Кибердрайвер, которая гоняет по всему городу. Разумеется, она привлекла толпу. Возможно, это маркетинговый ход, реклама будущей премьеры Кибердрайвера. Патрулирующий подлинный преступник или преступники обнаружены. Мы смогли поближе рассмотреть эту машину, пока она ездила по городу. И кажется, мне нет водителя. Патруль, рядом с вами обнаружен преступник. Полиция преследует... Стоп! Что это? Мы видим на машине логотип. Написано «Детсек». Черт, ушел! Вообще ништяк. круть. Не стоило Галилею связываться со студией. Это ничего. Знаешь почему? Нет, Ситара, скажи. Найдем уязвимость и жахнем по ней. Черт, куда он пропал? А теперь финал! Правь интернетом, правь миром. Сначала почти никого, и бум! С тех пор просто шкалит. Отличная цель. Да, но... Правда? Разве нет? Нет, согласен, цифры же, но... Не знаю. Что дальше? Если серьезно. Медь выше. Да, я как раз об этом. Ты смотришь? Знаю. Печаль как Тьюбком. Канал для самых убогих, да? Да, они. Черт. Ты посмотри на них. Даже брендом обзавелись. Я следил за ними с тех пор, как они влезли к нам на сервер. Твою мать, не ори мне в ухо! Используй внутренний голос. В любом случае, все уже практически готово. У нас есть умение Зулу на случай, если вдруг
дойдет до сопутствующих потерь. Будут молчать.